Все на ваших глазах. О, все, она подперла, ребят. Итак, всех рад приветствовать на канале Жмот с того бока. Сегодня речь у нас пойдет про баки мотоцикла и ржавчина в нем. Здесь находится бензин, я не знаю, сколько ему лет. Он очень грязный. Сейчас будет вот фото, вы видите, да? Это я выкручивал отсюда краник. Вот такая вот там потеха внутри. Сейчас вместе с вами попробуем слить. Посмотрим. Не будет видно. Ладно, сейчас сольем. Воняет страшно этот бензин. Так. Посмотрим. Такая вот красота. Видно, да, что там плавает на дне. Форчма всякая. И народная. Вот тут вот особенно хорошо видно. Плюс вода. Ну там прямо совсем какой-то атас. Вот тут вот я даже продуть не могу толком. Прямо совсем как-то беда. Так, сейчас постараюсь показать состояние внутри бака. Не знаю, получится или нет. Так, ну вот. Такая вот гадость. Ну, в принципе, оно там по всей длине бака такое. Это нехорошо. Можно, конечно, набросать монет туда и покататься сезонно. Оно меняю периодически фильтр. Но это не наш метод. Сейчас посмотрим, как будем удалять это. Так, есть вот у меня тут немножко перекиси водорода. Это, по-моему, 70%, что ли, она была. Чуть-чуть лимонной кислоты купил. Не знаю, сколько там пакетов. Дофига, короче. Ну и пачка соли. В интернете вроде бы пишут, что если развести перекись водорода в определенном соотношении, а именно 1/3 часть лимонки, 1/10 часть соли на 1 часть перекиси водорода. Но там берется перекись водорода, которая в аптеке продается, она там, по-моему, сколько-то 2 или 5%. Не знаю, могу ошибаться. Мы будем пробовать вот с этой вот, которая 70 с чем-то процентов. Сейчас я намешаю, камеру переставлю, попробуем, что у нас произойдет. Болт такой вот нашел. Не сильно он тут прямо катастрофически ржавый, но это и к лучшему, потому что у нас бак внутри. Не сказать, что прогнил насквозь, не поди не ищ 49. Ну, попробуем сейчас, интересно даже. Так, налил я перекись. Я налил 50 миллилитров. Ну, на пробу. Сейчас насыпем лимонки 15 граммов. Ну, вот так, наверное, 15 граммов ровно. И соли добавим. Значит, соли. Сколько? 5 грамм, да? Так, ага, давайте теперь без соли сейчас попробуем, что получится, интересно. Чем помешать? Помешать. Сейчас отверточкой помешаем. Вообще, как она, лимонка-то, растворяется в перекиси или нет? Даже интересно. А не долбанет, говорит. Помните, как в анекдоте про Вовочку? Кто сказал? Так. Ну, не до конца. Но, может быть, много налил. Фу, он насыпал.
перекись примерно, сейчас у меня градусник показывает 18,5 градусов, но я думаю, она такой же комнатной температуры. Так, ну вроде растворилась, слушайте, практически до конца. Да, неплохо растворяемость. Сейчас попробуем сперва без соли опустить. Будет ли какая-нибудь реакция происходить? У нас руки грязные, ребята, извините, и девушки. Такая вот обстановка у меня гаражная. Так. Ну да, что-то какие-то пузырьки там пошли. Сейчас время посмотрим. Время 2:31, да, ровно. Ну вот. Да, пузырьки идут, но мало активно. Че, она капает дырявая? Только не говорите мне, что она дырявая, блин. Да, наверное, емкость моя дырявая, поэтому надо ускорить процесс. Мы сейчас вот сюда вот ее поставим, вот так, хабана. А это сейчас вытрем. Да, есть пузырьки, тут все дела, но малоактивный образ жизни. Ну, то есть, практически ничего не происходит. Происходит, может быть, если завтра утром прийти, что-нибудь и произойдет. Это не наш метод. Так, что там, 10 граммов? Или сколько, 5? 5. Ну, вот примерно вот столько. Все точно, с весами. Сейчас мы этот болт отсюда изымем пока. Фу, запах такой уксусный. Мешаем. Вообще, я как понимаю, чем больше концентрация раствора, то есть соли, сама перекись более концентрированная, получается, должно получаться быстрее. Но у нас, вы видели, 10-литровая канистра перекиси. Не знаю, ведро, наверное, лимонной кислоты. Я просто думал, там гораздо страшнее в баках, не удосужился заранее заглянуть. Не, я, конечно, смотрел, но мне казалось, там вообще атас. Поэтому, ну ничего. Перекись водорода единственное имеет срок годности свой. Поэтому особо там ее хранить не получится. О, растворилась, слушайте, соль. Но я не буду показывать вам каждый шаг, просто на слово, поверьте мне. Так, вот с солью теперь. Но я, конечно, не знаю. Но вот это дно такое-то. Да, кстати, интенсивнее, гораздо интенсивнее. Ну вот я забросил, еще раз сейчас посмотрим время и потом включу камеру, когда уже 2:34, да? Поехали. Так, ну вот 2:38. Было 2:34, да, запах такой, короче, больничный. Кто в теме тут поймет. Идет бурная реакция, вот такая вот, с выделением тепла. Вот, шипит активно. Так, следующее включение. Сейчас посмотрим, сколько времени. 2:43. Ну, бурление еще интенсивнее стало.
Ну что, будем смотреть дальше. Все это активно шипит, бурлит. Цвет стал такой мутный, грязный. Я вот сейчас немножко возьму. И мне интересно просто, будет ли она краску разъедать, потому что там внутри бака он окрашен. Вот кап, и посмотрим. Дымится такая, как из фильма «Чужой против хищника», когда у него вместо крови там кислота была, блин. Ну ладно, посмотрим. Так, прошло еще какое-то время, уже не знаю. Но реакция просто бомбическая. Посмотрите. Запах такой ужасный. Да, не забывайте перчатки одевать. Потому что можно химический ожог получить. Как я, например, видно. Ну. Молодость. Так. О, вообще закипело. Прям именно вот сейчас, когда я включил. Прямо кипит. С пенкой. Ого, ого. Это я вовремя. Фу, запах. А этот запах. Сейчас выкипит, наверное. Убавляй газ. Твою ж дивизию. Посмотрите, что происходит. Все на ваших глазах. О, все, она поперла, ребят. Поперла. Твою мать. Вы видели? Что за нахрен? Так, надо соль отсюда, катализатор убрать. Она, короче, насквозь. Насквозь, короче. Сейчас мимо стола и под стол туда уйдет. Вот это да. Вы видели это? Вот эта реакция, слушай. Я не знаю вообще, заливать это в бак, нет. Химики есть? Ребята, скажите вообще. Это... Я не знаю, короче. Да. А тут вот я их так рядом храню в гараже. Все 3 компонента. Да. Вот это да. Вот это я вовремя включился, конечно. Сейчас мы... Фу, запах, конечно, стрёмный. Сейчас я попробуем достать, посмотрим, что с болтом-то. Так, ну болт не разъела вроде. Ну, не знаю, и вроде не очистился. Сейчас я болт водой помою и посмотрим, что там вышло. Так, ребята, но вся эта вакханалия прошла. Сейчас вот болт, вот результат. Я бы не сказал, что он избавил, что эта перекись избавила меня от ржавчины. Но не знаю. Такой какой-то черный стал. И причем он же не был, да, там сильно. Вы же помните, он там, ну, был, ну, ржавый, но не так. Короче, затея, не знаю. В бак такое заливать как-то... Я понимаю, конечно, что я концентрацию там на глаз сделал. Скорее всего, ее превысил в несколько раз, потому что у меня 70% раствор перекиси, я ее туда вот отнес подальше от лимонки. Вот, либо делать без катализатора, то есть без соли. То есть просто лимонку и перекись, и наводить, и смотреть, как оно будет. При этом надо при всем присутствовать обязательно. Бак должен быть, я даже не знаю, закрывать бак или нет. Я хотел вообще залить, закрыть и уйти из гаража. Да, ну, хорошо, что я этого не сделал. Вот такая реакция, и вы видите, да, то есть... И там по времени, если тайминги посмотреть, часы я показываю, там довольно долго это бурление. Причем оно стабильно, линейная такая зависимость, потом раз и резко пошла вверх реакция. По всей видимости, от температуры очень сильно зависит. Ну, не знаю, пишите в комментариях, какие еще есть методы. Я хотел еще электролитический метод с помощью блока питания опускать туда такой штырь металлический, чтобы на нем осаживалась вся эта грязь. Но от него тоже негатив, он остается такой черный такой налет внутри бака, который довольно трудно тоже смыть.
уже механическим путем надо будет засыпать туда гайки какие-то или щебенку и промывать все это тоже не хотелось. Я думал, перекись такая самая удобная вещь. Попробовать снизить концентрацию в несколько раз, может будет лучше. Но так вообще небезопасно, конечно, могло брызнуть. Я в очках был, конечно, но тем не менее на кожу довольно едкая штука получилась, не знаю. Ладно, пишите в комментариях, кто что думает и как будем действовать дальше. Ребята, подписываемся на канал, девушки тоже, ставим пальцы вверх, и будет больше новых видео. Посмотрим. Нужно доделать Юнкер, уже сезон скоро закончится, хотелось бы покататься. Все, всем благ и удачи.